Образовательная область коммуникация. Основы грамоты. Громко прозвенел звонок, начинается урок. Ваши ушки на макушке, глазки широко открыты. Слушаем, запоминаем, ни минуты не теряем. Возьми зеркало и выполняй движение по тексту стихотворения. Брови вверх я поднимаю, очень сильно удивляюсь. А теперь глаза прищурю, брови сильно я нахмурю. Широко глаза открою, на округу погляжу. А затем нахмурю нос, на кого же я похож? Расскажи, что ты сейчас делал и показывал? Ты менял выражение лица, показывал удивление, хмурился, то есть ты показывал свои чувства и эмоции, меняя выражение лица. Это называется мимика. С помощью мимики можно передать свое состояние: испуг, огорчение, негодование, настроение, веселье, грусть, отношение к окружающим, одобрение, гнев и много-много других эмоций. Поэтому не только жесты, но и мимика помогают читать мысли и настроение людей. Сегодня мы поговорим о мимике, которая помогает нам в общении, а еще об интонации и общении с помощью рисунков и знаков. Рассмотри рисунки и подумай, почему на первом рисунке Майдадыр сердитый, а на втором рисунке у Майдадыра доброе выражение лица. Обрати внимание, какие жесты использует Майдадыр. Представь себя в роли Майдадыра. Произнеси слова Майдадыра, когда он сердится и когда улыбается. Обрати внимание, ты менял не только выражение лица, мимику, но и голос, его силу, тембр, то есть интонацию. Посмотри отрывки мультфильмов и попробуй определить, с какой интонацией говорят герои, какие чувства и эмоции они выражают. Помоги мне, испеклись мои ржаные пирожки, вытащи их. Ой, некогда мне печка, братца выручать надо. Открой тайну, Какую тайну? тайну черепахи, Чур меня, чур. где находится дверь. Дверь у старого Карла в каморке за нарисованным очагом. Как ты думаешь, для чего мы меняем свой голос? Мы меняем свой голос для того, чтобы достичь какой-то цели или результата. То есть важно не только то, что сказать, но и как сказать. Очень важна интонация, с которой говорит человек. Познакомься, это Айсулу и Куаныш. Попробуй расшифровать их послания, закодированные рисунками-знаками. Продумай и нарисуй свое сообщение в картинках. Важно, чтобы каждое слово было обозначено рисунком. Сегодня мы убедились, что общаться можно с помощью рисунков и знаков. Передавать душевное состояние с помощью жестов, мимики, интонации – это целое актерское искусство. Наше занятие подошло к концу. До новых встреч!